Кто у нас тут гуляет в такой ветер? Дженюлька, а мы к тебе с тыквой. Тыквы малышки для тебя. Вот такие маленькие. Ой, опа. Пуньк. Ну а где этот? Рандап. Рандап, ну погоди, ну что такое? Нормально, ой, тыковка зашла. Ветер разгоняется. Дженюля, опять, друзья, обещают штормовое. Давай. Рандап. Давай. Рандап. Давай. Давай. Рандап. Ай, раунд. Молодец. Я тебе в рот не кину. Опа. Молодец. Еще умничка. Умничка девочка такая. Давай, рандап. Такая хорошая. Давай еще по рандапу. Погодите секундочку. Рандап. Женюль. Рандап. Опа, оп, браво, молодец. Браво. Ай, браво, браво. Лови, держи. Держи, держи. Носиком. Опа. Молодец. Ай, хорошая девочка. Бравушки. Аплодисменты. Умничка. Аплодисменты. Тут зрителей столько, аж одна я. Парк пустой, да. Зима. Ну все, зима. Зима, не сезон. А еще и ветра эти ураганные. Да. Такая вот у нас зима. То тепло, то холодно, то ветра, то... То жара. Солнце, то жара, то снег, то дождь. И все это может быть в один день. Да, Дженюлька. Ай, ты девочка. Магда в такую погоду вообще плевала выходить. Хотя, ну, тепло, в принципе. Только сильный ветер. Утюгничай, зявайка. Она теплолюбивая барышня, сказала все. Магда, да. Ухожу в зайку. До весны. Сячку, да. Не ждите. Всем пока. У Жени так это, бока торчат, смотри. Она в бочечках. Такая, да. Вон, смотрите. Дженюля, твои бока не помещаются в кадр прямо. Никак. То или один, или другой. Ой, ты сладкая. Ладно, начинаем. Яблоки. Яблоки. Смотрите, какой рот. А вот видно зубы, смотрите. Ай, зайка. Вот они, зубы. Бравушки, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, ну, значит, нутрия какая-нибудь съест. Так, еще одно достану. Ищи, ищи там. Дженни. А, вот я туда. Там... Давай. Нет, я видела здесь. Вон там ищи. Да ты между камешек кинь ей под ноги. Да кину, пусть она там найдет. Ну что, тебе жалко? Да не жалко. Вот. Ой, прям... Вот, видишь? Ложку. Вот. Давай еще одно. А там обезьянам еще в дом 2 надо занести. Ну пойдем, да, в дом 2. Давай, Дженюль. Вот туда. Ищи там. Ой, ты умничка. Так вот, про зубы. У них по одному зубу сверху и снизу, ну, получается, зубы. И они растут всю жизнь у них. И стачиваются, и растут, и стачиваются. Или не стачиваются? А, я вру. Стачиваются. Они не стачиваются. А что, они три раза меняются, да. Вот это я вам набрехала, конечно. Умею. Уверенно, главное уверенно. Да, главное уверенно сказать. Они выпадают и вырастают новые. Вот такие вот широкие, ну, пластины. Три раза за жизнь, да, получается? Три, вроде три. А старые слоны, получается, без зубов, и они в природе от голода умирают. От голода умирают, потому да. Потому что не могут, нечем жевать им. Вот такая вот грустная история. Да. Но в природе, знаешь, еще до смены последних зубов дожить надо. Надо. Да, Дженечка? Дженюля, ладно, пошли. Женя, девочка, смотри, она и ножку подняла. Ну, говорит, еще одно вон яблочко. Люди, идут люди. Яблочко, нет, еще одно. Одно, кинь мне яблочко. Я вам тут показываю зубы свои. Давай. Рандап. Да, нашла. Все, не упала. Уходим. Давай, он туристы развлекает. Кто-то пришел, да, в гости. Я у меня.